Ми чули від Луганських Євромайданівців, що для них був протест проти Єфремова так само. Тобто вони звинувачували Єфремова в тому, що він фактично створив антимайдан, що він взяв всю область в іжової рукавіці, що ну, люди просто ну, бідні, ніщі, що вони нічого не можуть, що він контролює абсолютно все. Це було так. Ну, я как бы тут, может, не совсем соглашусь с вами. Я не, не хочу обвинять сейчас во всех там, бедах Ефремова и делать из него, знаете, там, мальчика для битья. Потому что, ну, на самом деле, я считаю, тут ну, виновата общая система, просто государственное, так сказать, отношение к людям. Но и Ефремов тут ну, занимал, я думаю, не, далеко не самый верх всех этих коррупционных иерархий. По сбору наличных с любого бизнеса, там контрабанды, угольного и всего остального, это уж точно не его личная инициатива. Я даже больше скажу, что я думаю, что вообще для Александра Сергеевича, для такого как выходца там из комсомольских еще движений, mm -hmm. я думаю, это вообще неприемлемо. А тут явно чувствовался такой, знаете, более бандитский криминальный подход, всех обелетить, с каждого собрать. Если там он был как-то, участвовал в этих каких-либо схемах, то это уже больше было бы желание вписаться в общий уклад, который спускают сверху. Сверху семьи. Сверху семьи. Да, сверху. да, совершенно верно. Совершенно верно. А уровень чиновников ну, не обязательно его одинаково. Как взять Александра Сергеевича в Луанской области, так можно взять семьи Закарпатской области и в остальных регионах. У них схема одна – зарабатывать на бюджетных деньгах, давать возможность выиграть тендера нужным предприятиям и получить откат. Вот и все. А вот им непосредственно уже, где пошел криминал, какие-то отжимы, это уже к Александру Сергеевичу, я думаю, не имеет никакого отношения. Я непосредственно всегда это говорил, и сейчас вам могу повторить, о том, что я считаю, что все это создание ЛНР, это преступный сговор нашей действующей элиты Луганской с элитой, скажем так, всеукраинского масштаба, людей, которые пришли к власти. Тобто, это, боку, это, это, их их несовместный проект. Я не могу утверждать э, до конца, что непосредственно там давал указания там, Александр Сергеевич, но то, что в этом принимали участие те люди, которых лично я считаю, что они с, орбиты. да, с его да, орбиты влияния, то... Це кто? Вот мы знаем, там, одних людей, да, и в НЛР. Родион Мирошник, например, да? Ну, то Родион Мирошник, может, я вам лучше пообщаться с депутатами областного совета, с кем-либо, кто сейчас, допустим, проживает в Киеве, они вам назовут порядка шести человек, которые были, так скажем, депутатами областного совета, представителями Александра Сергеевича. То есть, ну и они все в какой-то... Да. Да? да, они сейчас в ЛНР, и они в какой-то степени какими-то своими действиями. Ну может назвать эти прессы, что кто из Я не готов сейчас, я могу сказать, но сейчас не, в данный момент не готов называть их не фамилии, потому как я думаю, что еще идет следствие и пусть следствие разберется в этом вопросе. А потому что те тенденции, которые я сейчас вижу, я вижу то, что идет, скажем так, все по по плану, что эти люди завтра будут создавать совместно с действующей властью в Киеве какие-то политические партии совместные и будут идти на выборы. А вы имеете в виду выборы, которые, которые могут быть на оккупированной территории или на выборы в целом? Ну, до... Я имею в виду выборы, на, как вы говорите, на оккупированной территории. Просто я не совсем понимаю, кем она оккупирована, но это уже отдельный вопрос. В окремих районах Луганської Криму. Так було б правильно сказати, в моєму розумінні. — То ви думаєте, що це зараз іде е, такий процес, е, що буде партія, яка влаштує там і тих людей, які налаштовані негативно до української влади. І тех, які налаштовані позитивно, що ці люди, ну тобто позитивно мають на увазі тут, української влади, які будуть приймати. А яка яка різниця, як настроє люди? Це ж не має нікого відношення. Люди проголосують за тих кандидатів, которых їм видадуть, вони їх підтримують. І то, що вони настроєны, как вы говорите, негативно в сторону действующей влади, Україна, это ж никому интересно. А те люди, которых они делегируют в Киев, они нормально общаются, нормально будут дальше деребанить страну. Мне кажется, они нормально общаются, что в ЛНР есть люди в припосадах, и спілкуються с чиновниками в Киеве, в министерствах, в КУЗИ. Так мы же говорим с вами в выборах предстоящих, о тех представителях, которые будут идти от того региона в. Киев. Думаю, я, я думаю, из тех действующих лиц, которые сейчас занимают какую-то активную позицию по деятельности ЛНР, я думаю, этих людей нет в этом числе. Эти люди, которые там занимаются, они также останутся на своих местах, а уже им будут даны кандидаты, которые, которых, над... да, которые будут над ними, которых нужно будет поддержать и всем людям объяснить, что вот именно да, именно благодаря этим людям, это наши спасители, которые будут вести диалог с mm -hmm. действующей властью, будет мир, и будет, потому что на самом деле мира хотят все по обе стороны конфликта, mm -hmm. и в Луганске в том числе. Прокуратуре вас э, назначают ну, как одного из главных свидетелей по справе Ефремова, свидетелем обвинения, по mm -hmm. моему мнению, а не защиты. Что про Александра Сергеевича вы можете сказать? Ну, я не знаю, как они уважают, но я могу точно сказать, что я по, как написано у меня в решении суда, раскрыл какие-то преступления в ЛНР. Ну, ничего этого не было. Просто я понимаю, что им необходимо было меня, скажем так, отпустить, потому что они не хотели публичных слушаний моего дела в суде. А уже как они, они написали... Слушаний, потому что вы бы говорили, что с Да, я бы говорил о том, что, о том, что мне известно, кто принимал участие в организации ЛНР, что это происходило на моих глазах, давал бы эти свидетельства. И, скажем так, выше упомянутый вами Ефремов Александр Сергеевич, но тут занимал далеко не первую позицию. А на первых позициях были люди, которые сейчас находятся у власти и занимают самые высокие должности. Но можно сказать, что у вас есть много против Ефремова в, ну, в тех показах, которые вы дали? Против, ну, против лично Ефремова у меня практически нет ничего. То я с ним не общался, никаких переговоров не вел. И я из-за него просидел. Где-то три с половиной месяца, еще больше своего срока. Потому что у меня уже готовились документы на мое звильнение. Мне обещали выпустить в июне месяце. И после его задержания началось колоссальное давление на меня. Непосредственно главным следователем, руководителем следствия СБУ Украины. Что о том, ли что... Ли Нет, это а прокуратура Астафичуком, совершенно верно. О том, чтобы я дал показания против Ефремова неправдивые. А То что есть... Вас То есть, туда? оговорил. Ну, меня требовали, чтобы я сказал, что я видел и слышал, что Болотов получал команды от Александра Сергеевича и его действиями руководил Ефремов, действиями Болотова. Ну, такого не было, даже, скажем, наоборот. А вы их бачили разу Я вам больше скажу, для меня даже это своего рода открытие, такие заявления о том, что Болотов работал у Ефремова водителем, я бы задал бы тут же встречный вопрос службе безопасности. Пусть скажут, в каком году и на каком автомобиле. Он вообще работал у него водителем. Потому как, ну, Болота в априори бы не работал водителем. Почему? Ну, ну у него как бы чуть-чуть все-таки выше социальный полет. Пусть это не, не бизнесмен там большого калибра, но не уровень водителя. Судя из моего общения с Болотом в апреле 2014 года, я видел очень неприязненные отношения к Ефремову. А почему? Ну, причина, опять же, вся в этих всех, знаете, как, ну, все, все, все недовольны тем, что если низкий уровень жизни, то все в этом винят непосредственно действующую власть. Действующую власть в Луанской области все равно ассоциируют с Александром Сергеевичем. Как бы более руководители страны Нижнета Далеко. Есть Ефремов во всех бедах. Болотов вот тоже. Болотов тоже так считал. Я, может, отчасти тоже так считаю, потому что ну, на, на местах тоже как бы та, же, та же мэрия никому, ни для кого не секрет, все равно подчинялась. Ефремову. Не хочу винить его, опять же говорю, во всех бедах. Но его доля вины тоже есть. Скажем так, поехать в соседний город Донецк, совершенно другая картина, другие дороги, попадаешь как в другой мир.